Вітаю, друзі, ви дивитесь канал Паралельні Світи. Мене звати Анастасія Великоївана. А ще з нами на зв'язку сьогодні астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю і хочу почати з заяви Володимира Зеленського. Бо він каже, що кінець війни буде вже в червні 2026-го. За словами нашого президента, саме в червень 26 го він дуже сподівається, що війни вже не буде, але при цьому він, як та наш головнокомандувач, розуміє, що економічні економічне відчуття від санкцій у росіян буде від тих, що вже прийняті, і десь з літа 2026 року їхня економіка буде це відчувати сильно. Що можете сказати ви стосовно економіки Росіян і стосовно того, що в 26 році дійсно вже не буде війни на території України. Ну саме главне, що зараз зайшов Сатурн. За дяка незнакована Сатурн це заморозка конфлікту. У він це війна. А война в Европе имеется в виду в большей степени, меня спрашивают, почему я имею в виду Овна, что такое Овен, я говорю, это еще и Германия под этим знаком Зодиака, а тут уже вы слышите, что такое... МЕРС, уже предоставляются и говорят, уже Жешеве целая партия завезена этих Таусов, и, и поэтому уже вон там Москва собирает свой консилиум, все там, это сейчас нас будут немцы опять бомбить там и так далее. Ведь без них невозможно направить четко, значит, ракету Таурус прямо на Кремль или на этого самого, на Мавзолей Ленин. Угу. Такая вот ситуация. Ну, а еще насчет 2026 года, я считаю, что потенциальных возможностей вести войну у России хватит всего. Вот, вот допустим, так Лили Путин вообще ну, сумасшедший, дебил полный, порвал даже с Трампом, на все, наплевал на всех. Максимум хватит у него до 27 года. Поэтому Зеленский где-то прав. Вот всех вот этих возможностей военных там и так далее, чтобы не сломилась экономика, у него там, и даже если она сломится, он залезет в карман к своему народу, населению, заморозит все банки. Сейчас, кстати, начнется банкопад значит, в Российской Федерации. И, конечно же, не смогут жители Российской Федерации забирать деньги из банков. Вот, вот сейчас там им будут там выделять там не знаю, там, по тысячу долларов в эквиваленте рублей там, в месяц, да, чтобы они как что-то могли забирать. А поэтому, да, реальная ситуация, это Самое худшее, что может быть, 2027 год, поэтому с Зеленским можно согласиться, но почему он имел в виду июнь 2026 года, mm -hmm. наверное, по Фрейду. Хочется в июне все завершить 2025 года. И действительно, вот в ближайшие два года Сатурн будет находиться в зодиакальном знаке Овна, особенно вот сейчас он зашел сюда до 1 сентября, поэтому летом может в любой момент, в любой день завершиться война с в абсолютно любой день, тем более в год не случаются перевороты в Российской Федерации. Ну и сейчас на летнее солнцестояние может быть совершен поход опять на Москву. Ну, в прошлый раз это был Евгений Пригожин. Я, кстати, подписывайтесь на мой канал, Влад Рос, можете посмотреть, как там что было мои предсказания. И я единственный астролог, который предсказал, что Пригожин пойдет на Москву. Вот, дорогие друзья. Поэтому желательно, чтобы вы подписались на мой канал. В Латрос есть такой канал в Ютубе. А, поэтому, вот, я бы так сказал, Зеленский, самый худший прогноз у него — это июнь 26 -го года. А, по всем критериям это вообще, может, самый худший прогноз — 27 год, потом война может перейти в такую, как бы, такую стадию оттуда, до 2029 года, после чего Украина входит в Евросоюз и в НАТО одновременно в 2029-30 году примерно. Это самый худший прогноз. Ну, саме лучше прогноз що все може завершитися саме этим літом. Ми цього будемо дуже чекати і сподіватися на це. Проте саме зараз ми бачимо, як Росія нещадно обстрілює українські міста. Скільки будуть ще продовжуватися ці щоденні обстріли наших міст, і де саме зараз буде найбільш небезпечно? Ну, во вони тепер будуть що раз думати, при чому обслідуватися Київ балістичними ракетами. или Одессу, или Днепр, то есть большие города, с гражданским населением. Потому что по таким дипломатическим, значит, закулисным взаимосвязям да, между Америкой и Россией установлена такая, такая ситуация. Америка сказала, мы против вас пока не вводим санкции, да, несмотря на то, что они грозятся в течение недели вести. Там вышло в одной из газет, да, по-моему, да, что... Вот сейчас в течение недели против России могут вести Америка санкции. Нет, они по, по дипломатическим каналам сказали, что не бомбите гражданское население, значит, значит, не будем вводить против вас значит, санкции из Ада. Санкции из Ада это полностью отключить Россию от свифт, от доллара полностью. Все банки абсолютно, да. Это полностью сделать нефтяной эмбарго, ввести 500% почту для тех стран, которые будут торговать нефтью и газом с Российской Федерацией. Поэтому уже сейчас можно все это пристроить. Мы понимаем, что Дональд Трамп хочет сделку с Россией, он ради своего благосостояния, ему плевать на Соединенные Штаты Америки и вообще международную обстановку в той же самой Европе. Ему плевать на Европу, поэтому он будет забирать войска сейчас из Германии, из, Бал из Балтийских стран. Ему плевать вообще на все, кроме своего благосостояния. И вот он вот как уж на сковородке. Вот он с одной стороны хочет иметь сделку с Российской Федерацией, с другой стороны он хочет, чтобы война закончилась. Но такого не бывает. Как можно заключить сделку с Российской Федерацией, uh -huh. если она не заполучит Украину в полном объеме? Поэтому вот такая вот ситуация будет продолжаться. И что из этого? Самое главное можно сказать, что не получится. Ни в коем случае, значит, в конечном итоге значит, уничтожить Украину Российской Федерации. Дивіться, яка історія. Багато ваших колег езотериків прогнозують саме масовані обстріли по шкільним закладам на святкових лінійках останнього дзвоника. Нагадаю, це відбудеться ось буквально вже завтра, 29-30 травня. Окрім того, маємо ще 1 травня, день захисту дітей. Що скажете ви? Чи дійсно буде підвищена небезпека саме у ці дати? Ні, дорогі друзі, королівський градус у нього в Харарі. Восходит, поэтому можете у меня заказывать харардную карту, годовой соляр, натальную карту, да, на жизнь, плюс 38, 063 524 63 24, по вайберу, по WhatsApp легко связаться А восходит королевский градус. Лев, разлевшийся на траве, утренняя рассадность mm -hmm. на восходе. все прекрасно, лев на возвышении смотрит на благоухающий сад. Нет, дорогие друзья, никакого обстрела школьных садов не будет. Иначе сразу будут введены санкции зада против Российской Федерации. А чьи не безопасно обстрелы в червне саме для киян и для столицы Украины? Самый опасный период для, ки... для киевлян завершен. Вот, если будут какие-то обстрелы, то уже не будут лететь баллистические ракеты типа «Искандер», там «Х-22», «Х-69», «59» или «Х-101». То есть вот это уже как бы все завершится. Единственное, что могут беспокоить дроны, но уже не в том жесточайшем количестве, в районе 300 штук, которые mm -hmm. были раньше. Но и в большей степени будут страдать не сам центр Киева, а именно какие-то поселки, города вокруг Киева, в Киевской области, особенно частного строения. Вот поэтому могу вам сказать, что самый большой Армагеддон для Киева закончился. Эти три самые хреновые ночи, которые были в жизни каждого из киевлян, они, их теперь не будет. Да. Иначе Тут же будуть введені санкції задання для Російської Федерації. Я так розумію, ми маємо мати спокійне літо для всіх українців в усіх областях. Бо ж, за вашими словами, за найкращим прогнозом, дійсно, цього літа може бути повний сісфаєр. Правильно я розумію? Ну в Сатурн вашов 25.05.2025 року. І як ви знаєте, саме в такий сповершився адмін. полоненами, mm -hmm. то есть пленами, тысячу на тысячу был помен... поменен, в этот день, после того, как значит, начались переговоры мирные. Да? Ну и тут же мы слышим меморандум о мире, пусть он поначалу кажется и фейковым, но все же, да, и уже, да, Америка и наши хотели, чтобы мы в Ватикане все это делали, потому что Папа Римский наш, Российская Федерация не захотела. Но в Женере могут происходить и дальше, и повторные ситуации, и уровень значит, взаимоотношений повышается. Вместо Мединского будет точно теперь конь Путина Лавров, вот, это уже как бы большой, я бы так сказал, подъем для нас. У нас, естественно, будут естественно, наши более значит, влиятельные люди, которые могут поднять эту ситуацию в целом Тут же, значит, могут быть и министры иностранных дел от нас присутствують. То есть уровень повысится, и уже можно о чому-то договариваться именно в Жені Ріда є інформація про те, що Росія готова вже передати Сполученим Штатам Америки деякий документ про врегулювання війни. Що в ньому буде, як гадаєте? Ну, я не буду, значит, гадать на кофейной гуще, но нам Келлог сказал, что, в общем, не вписываются ни российские хотелки, ни украинские. Вы тоже передали украинские хотелки mm -hmm. туда, в Вашингтон, и в 22 пункта ни те, ни другие не вписываются, поэтому нужно урегулировать все это в Женеве. Ну, понятно, что без переговоров тет-а-тет -а -тет между Путиным и посредником в них должен быть значит, Трамп между Путиным и Зеленским, да, невозможно чего-то достигнуть. И дай бог, чтобы это случилось именно в Швейцарии. Швейцария — это знак Тельца, Телец — это тоже Украина. И вы же понимаете, что мирная конференция украинская происходила именно в Женеве. Стамбульский и Стамбул для нас не очень хорошее место с точки зрения релокации. Вот я в своей в гороскопе людям дают, где им лучше жить, где проводить переговоры, где бывает да, профессиональное предназначение личности, где устраивать, в какой стране повезет. Так вот, нам в Стамбуле, как и в Минске не везет. У нас это одна линия связана с тем, что это нас возвращает все время либо в Стамбульские договоренности 22 -го mm -hmm. года, либо в Минске, или, там 14-15-го года. Поэтому нам нужна Женева. А в Женеве происходили, как вы понимаете, в прошлом году украинские значит, мирные договоренности, куда мы не пригласили Россию. Поэтому женевский формат, он наиболее правильный и благоприятный. Тем более обсуждение войны между Байденом и Путиным, когда он еще был жив, да, состоялось именно в Женеве в 2021 году, именно в июне месяце. Поэтому июньский формат – 2025 -го года будет как бы, продолжением июньского формата Байдена и Путина а, 2021 года, где Путин вышел такой эх, энергичный, такой был счастлив, он давал где-то часовую пресс-конференцию, Байден даже не вышел, по-моему, сразу ничего не давал. И у него была эйфория. Он понял, что можно нападать на Украину. Именно тогда. Вот, вот все это надо решить в Женеве и закрыть этот вопрос. Саме зараз в Женеве, насколько великий шанс, что действительно встретится эта высокопоставленная трейка Владимир Зеленский, Дональд Трамп и Владимир Путин? Ну, пока они там не встретятся. Встретятся всего лишь на всего, скорее всего, Сибига и Лавров, но ну, это уже тоже что-то будет значить, означать, да. Но мы же понимаем, что там боятся отправлять Лили Путина в страну, как, где его могут арестовать. Угу. Что Швейцария как раз поддерживает значит, преступников, которые крадут детей, а это 20 тысяч украинских детей украли они. Вот таких преступников не то, что надо садить на кол, как это делал граф Дракула, а вообще их надо, я не знаю, там распинать, вот как, не как Иисуса Христа, но вообще все с ними вот так делать, с этими гадами. Ми читали заяву від Німеччини про те, що там не обмежують Україну в далекобійності наших ударів. І є така ж інформація про Велику Британію і начебто Сполучені Штати Америки. Чи дійсно ці дві величезні країни, три точніше, дозволили бити нам далекобійними ракетами в глиб Росії? Да, так, Фрідрих Это, Я би прогнозував, що Фрідрих это этот Гельмут Коль, тем более у них одна и та же партия а вот значит, хри хри христианская. А, так вот, он показал высточащие а, свои ядерные яйца, и он показал, дорогие друзья, средний палец Дональду Трампу. Он, mm -hmm. ну, со времен еще, значит, зимы как бы ничего не менялось, что было разрешение да, это, бить дальнобойными ракетами, Дано еще, по-моему, когда Байден был президентом да, то есть Америки, что и Англия, и Германия, и Франция, и Америка дали разрешение бить. Ничего же не поменялось. Просто уловка тут такая, что Таурсы повезли в Украину. Ну и все, что нам предоставляется сейчас, оно в полном секрете хранится. Но я вам хочу сказать, дорогие друзья, уже сейчас Таурсы находятся в жех. писалось, дорогие друзья. Они, извиняюсь за мой французский, усрались. И сразу же начали значит, собирать вот эту значит, конференцию вон или как они там ее называют, в ассамблее вон там, что вот сейчас опа, опа, сейчас по ним полетят ракеты прямо по Москве. Кстати, дорогие друзья, инсайд для вас. У мэра Москвы Собянина инсульт, и он начинает учиться говорить по-новому. Что вот наши дроны сделали так, что его нервная система не выдержала Москва, под Ну и сейчас мы уничтожили прямо, значит, там, в Зеленограде то, что производится под Москву, или это почти Москва уже, да, те шахеды и все, что к ним делается, да, которые страшали Украину. Еще раз повторяю, мэр Москвы Сабьянин, инсульт. А дивіться, яка є ще інформація від росіянських змі. Там пишуть, що нібито вертоліт Путіна потрапив під обстріл дрона в Курській області. Наскільки ця заява правдива? Чи це знову ж таки просто і в яке хочуть, аби українці, наприклад, або росіяни повірили? Абсолютно іпсо, фейкова інформація. От у мене в Харарі чорна луна, що це ложь, обман. Это планета лжи и обмана. Ну и вообще те, значит, главнокомандующие ФСО, там, генералы, которые должны обеспечивать охрану Лили Путина, да, ну, с них должны сейчас быть сняты генеральские погоны, вообще они должны уйти в отставку, вообще должны посадить за то, что не допустили, что обстреливался вертолет. Всего, могучего, да, самого великого полутораметрового героя в современности, да, который а, начал войну в Европе. А, поэтому абсолютно это лживая, идиотская информация. Но сделано это было для того, что, вы помните, недавно побоялся Лили Путин полететь в Стамбул? Uh -huh. Ну, типа, ну вот, <laughs> ну видите, какой герой в Стамбул, когда, видите, он уж под обстрелами, он не боялся в Стамбул лететь. Я думаю, что только ради этого, да. Та придумано у нас є ще одна заява, про яку розповіли у зовнішній розвідці, пише, що в Білорусі, начебто, ядерної зброї зараз немає. Там розміщені виключно її носії. Там також додали, що це стосується ще й ракетних комплексів «Арєшнік». Чи правда те, що у Білорусі дійсно немає саме зараз ядерної зброї, якою нас так сильно лякали? У них всего лишь навсего есть значит, установки для запуска там, вот этих ядерных каких-то ситуаций, а самого оборудования у них нету. Но вот эти майданчики да, или площадки, с чего они могут это производить, есть. Но это максимум, что у них есть и на что они способны. Но я вам хочу сказать одно. Почему так Фридрих Мерц, канцлер Германии, раздухарился? он понял, что у Российской Федерации нет возможности даже запускать не то что орешники, а ярс не взлетает. Поэтому ядерная концепция Российской Федерации сейчас находится под большим вопросом. И в тот самый момент, когда они должны как бы, показать свое могущество, силу, ярость перед телефоном звонком значит, с Дональдом Трампом, когда Путин говорил, Яс не взлетел, <laughs>, дорогие друзья. А кто знает, это межконтинентальная ракета, которая может достигать Соединенных Штатов Америки. В общем, пипец. Дорогие друзья, они, это как вот это хулиганы из подворотни, вот эти твари, которые там кого-то хотят запугать, но при этом ничего нет. Ничего у них нет. Они, понимаете, для ущерба своей стране они не могут запустить ни одну ядерную оружие, бомбу. Потому что эта бомба, иди упадет прямо на Москву. Вот она не долетит, а по Москве грохнет там, или на Урале где-то грохнет, на Новосибирске не будет там, еще кого-то. Было бы Это вообще, это ржавая, абсолютно отстойная страна. Вот у них все прекрасно всегда было с туалетами, да, то есть На яких у них там мухи зелені там літає, пода вот страна дерев'яних туалетів, як у них можуть літати ракети ЯС? Дійсно, це точно. Скажіть, будь ласка, влади, чи є якісь астрологічні ознаки того, що, наприклад, Путін може змінити свою стратегію стосовно України? Наприклад, визнати поразку Росії. Наскільки це можливо? Нет, нет. Вот единственное, что человек, которого волокут на веревке, да, повешенный, сломенный ветром дуб, вот такой символ сейчас восходит, его скинут в этом году, дорогие друзья. Но ведь так. Не может такого быть, чтобы в год змеи, особенно когда Сатурн и Нептун сходятся в гороскопе, раз в 36 лет такое бывает. А Сатурн — это всегда не не пул заговор. И вот каждый раз, как они только соединяются раз в 36 лет, что-то случается с Российской Федерацией, да, либо Советским Союзом. 1953 год, например, Сатурн сводится с Нептуном а, и год змеи. Сталина не стал. Вот Сталина а, 21 века тоже сейчас не станет. Вы видите, что, что творится: а, она превращается, а, эта страна из авторитарного режима в Сталинский угу. уже Сталина там в метро восстанавливают, везде Сталина клепает, везде вот эти фигуры Сталина. Сталин а, умер как раз при соединении Сатурна и Нептуна и был год змеи как сейчас год змеи соединение Сатурна и Нептуна поэтому полное повторение значит 1953 года когда умер Сталин ну и другие года расстояющий лет, 89 год падения Берлинской стены еще раз вам напоминаю тоже Гозмеи соединение, точное соединение Сатурна и Нептуна именно в ноябре месяца они соединились и Берлинская стена пала, после чего понятно, что началась геополитическая катастрофа, о которой говорил всегда Путин, с падения Берлинской стены. И 1917 год, если мы открутим от 1953 назад 36 лет, это февральская и октябрьская революция. Полный переворот и уничтожение царской России. Последний царь. Николай II пал в Российской Федерации. Поэтому путинский режим, дорогие друзья, всех вас поздравляю, исключительно по, по тому, как э, располагаются звездные циклы и астрологические, падет именно в этом году. Осталось ждать недолго, после чего Украина вернет абсолютно все, что у нее украли. В тому числі і Крим, ми дуже на це чекаємо. Сподіваємося, друзі, на цих е, подібних словах дуже хочеться закликати вас донатити, тому що тільки ЗСУ тримають оборону над Україною і роблять це неймовірно. Тому щоденний донат від нас обов'язковий. А є ще яка інформація? Вона досить тривожна про те, що Росія саме зараз стягнула великі резерви своїх військ під Покровськ. Власне, як там буде розвиватися ситуація в червні місяці? Ну, у них сам, ну, то, что они уже покрос так раздолбали, что там осталось только придатного, значит, э, э, ну, недвижимости, где-то, значит, 10-20 процентов, наверное, 8 процентов они все там уничтожили. У них главная цель – обойти покрос к Силга, внедриться в Днепропетровскую область, ну, и показать, что можно референдум уже делать и в Днепропетровской области. Поэтому они будут его окружать с юга. Но я думаю, там будут переброшены наши войска. Это чисто политическая тема. Чтобы пройти в Днепропетровскую область, там вообще там, даже нет тактического какого-то преимущества в этом, не говоря уже о стратегическом. Просто чисто политическая тема. А мы вошли, мы зацепили okay. границы Днепропетровской области. Поэтому они туда будут как бы рваться, пытаться что-то либо сделать. Но я думаю, что у них не, не получится... Как Сумами, как з Харковом, так і з значить Максимум максимуму ну, продвінувся на пару кілометрів далі. і про Запорізьку область також хочеться поговорити, тому що як пишуть іноземні змі, саме зараз Росія будує лінії електропередач на окупованій території України, щоб підключити запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми. Що буде з нашою ЗС і чи дійсно вийде у окупантів підключити її до себе до своєї енергосистеми? Ну, если они отдадут запорожскую АЭС американцам, там, во владение, то есть нам, в принципе, то мы не будем подрывать эти электросвязи, линии там и так далее. Если же они отморозятся и скажут, что мы будем продолжать войну, дорогие друзья, взорвем все. Мы ждем, когда они уже ее достроят окончательно. Как только достроят, сразу все подорвем. Дроны у нас есть, у нас есть ракеты, у нас есть все, чтобы уничтожить всю эту электросвязь. Ви сказали, що якщо вона відійде США і буде, начебто, під нашим контролем, то ми не будемо підривати і будемо згодні на те, щоб електрика і електроенергія поступала в Росію. Ну да, то сі така договорност між Дональдом Трампом і нами, що нам піддає Саєс, но ми будемо половину електроенергії відправляти в Україну. Uh -huh. Ну і половина, значить, варблу да тосі тобто, ті області, котрий Ну, Російська Федерація. Лістика ну, ну, так собі, чесно кажучи, домовленість краще б її не було <с> так. Да? так Що хочу обговорити з вами новину, яка буквально облетіла, і відео облетіло весь світ. Всі соцмережі ми бачили стичку між Еммануелем Макроном і його дружиною Бріджит. Це відбулося в літаку. Якраз відкривався трап, відкривалися двері, і ми побачили як Бріджит Макрон дає своєму чоловіку ляпаса або затуляє йому рота. Все ж таки людей досить сильно цікавить, що між ними сталося насправді. Чи ця пара живе як пара, чи просто виконує публічні обов'язки і зовсім між собою не ладнає? Ой, такий символ падає мужчина і жінка в жаркий день страшний небузданий характер, темперамент. не что-то о чем-то поспорили, да. Uh -huh. вот. Но говорят, что жена у него вообще-то имеет имеет пенис и яйца вообще, все нормально, как обычно у людей. Ну, no, майже, майже нормально, но окей. Дорогие а... друзья, я просто просматривал как бы ситуацию, является, значит, у нее, настоящие ли ее это дети, показывает карта, что у нее детей вообще не может быть, и это поддельные дети от сестры, да, uh -huh. то есть... Поэтому на самом деле у Макрона ета гендерний чоловік. да ні понятна мужчина, женщина скоріше, мужчина зрозуміла. вас. Наостанок хочу запитати про українську економіку, про нашу з вами гривню. Що з нею буде в червні, і чи очікувати нам шалений зріст на продукти, на одяг, в принципі, на все, що ми маємо в Україні, власне цього червня. Но я вижу, что на продукты, наоборот, цена будет резко падать, поэтому картошка, помидоры, огурцы, все это резко упадет. Клубника, потом и будут появиться дыни, арбузы. Поэтому можно легко вздохнуть, цены будут только падать. Сподіваємося на це. Дякую вам за такий позитивний прогноз. Дякую за те, що відповідали на мої питання. Друзі, від вас ми сильно чекаємо фідбеку, чекаємо вподобайок, коментарів під цим випуском. Пишіть свої запитання, не соромтеся. Лайки обов'язково підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. Обов'язково підпишіться на канал Влада. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Попереду дуже багато нової цікавої інформації. Звісно, що бережіть себе. та донайте на ЗСУ. Побачимось!